времечко в эти теплые деньки. Мы на лавочке, скамеечке вместе с вами, земляки. Чтоб светило ярче солнышко, не грозило б нам дождем. На заваленке, на бревнышках звонко песню запоем. Поется песня, песня вольная, эх, до чего же хороша. Село гуляет, гуляет город, гуляет русская душа. Поется песня, песня вольная, эх, до чего же хороша. Село гуляет, гуляет город, гуляет русская душа. Село гуляет, гуляет город, гуляет русская душа. Запоем мы песни вечные, песни юности своей, про дела наши сердечные, про дела минувших дней. Ах вы годы, годы грешные, улетят и не вернешь. Ну а если нас поддержите, вместе с вами пропоем. Польется песня, песня вольная, эх, до чего же хороша. Село гуляет, гуляет город, гуляет русская душа. Польется песня, песня вольная, эх, до чего же хороша. Село гуляет, гуляет город, гуляет русская душа. Село гуляет, гуляет город, гуляет русская душа. Здравствуйте, дорогие наши телезрители. Мы начали вторую программу с популярными уже, можно сказать, народными талантами нашего края, ансамблем «Родничок». Такая сборная по народному искусству Усть-Катава и Катав-Ивановского района. Михаил, Алексей, Игорь Журенков из Усть-Катава, Оксана Утенкова из Орловки, Катав-Ивановского района. Ну, вот ансамбль при клубе Доме культуры Орловки. А вот, Алексей, вот в какой обстановке вот вы росли, что вот в конечном итоге, когда вы выросли, вот у вас такой ансамбль получился? Вот как это? Вы же вроде современные уже молодые люди, казалось бы, должны другим заняться. Нет, у нас это гармония в крови, в душе, можно сказать. Вот когда сегодня мы собирались на передачу, соседка спросила у меня: а как вот тебе не надоедает это вот ездить куда-то постоянно, концерт? И я, потому что времени уже было мало, надо было уезжать, я ответил ей кратко: у нас это в душе. Все, мы не можем по-другому. Мы же на моих глазах, можно сказать, я еще был маленьким мальчиком, создавалась тальяночка. Я ездил во дворец, отец меня всегда брал с собой. И, в общем-то, это все впитывалось. И когда родничок создавался, тоже я постоянно на всех праздниках я был в Орловке. И поэтому, наверное, логично, что я сейчас сижу здесь. Да, вот мир народной музыки, он вот окружал, и все произошло естественно, наверное. Да. Ну вот это лишний раз доказывает то, что никакими призывами, лозунгами, там, уговорами народное искусство его развивать невозможно, популяризировать невозможно, оно должно звучать. Да. Вот народная песня, наигрыш, они должны звучать, и тогда за этим все подтянется. Так, а директор как считает? Я не одна была, нас много девчонок было. Здорово было. Ну что, споем в поддержку вот этого состояния души, о чем говорил Алексей? Вот как раз следующая песня «Небо пополам». Когда звучит она на концертах, народ наш, зритель наш, он не может усидеть на месте под эту песню. Во многом благодаря вокалу Оксаны. Да. Но это же хорошо ведь. Конечно. Это очень хорошо. Мы им не запрещаем. Поем. Танцевать. Поем. На осень
жизнь во всем виновата, что костры белым дымом горят, облаками вернуться обратно, но два сердца упрямо стучат. Небо пополам, звезды пополам, пополам зима и лето. Небо пополам, сердце пополам, только счастье где ты? Мы с тобою в любовь не играли, и тревожное сердце в груди от любви, от красивой печали, от того, что у нас впереди. Небо пополам, звезды пополам, пополам зима и лето. Небо пополам, сердце пополам, только счастье где ты? Свежим холодом воздух тревожит, сыплет золотом новый рассвет. Ты обнимешь меня осторожно, и тебя обниму я в ответ. Небо пополам, звезды пополам, пополам зима и лето. Небо пополам, сердце пополам, только счастье где ты? Небо пополам, звезды пополам, пополам зима и лето. Небо пополам, сердце пополам, только счастье где ты? Только счастье где ты? Молодец. А мне трудно ее петь. Я слушал Оксану сейчас и правым глазом и правым ухом, значит, в твою сторону, а левым вот сюда, вот на эти вот все диски. И думаю, как хорошо, что вы вот это все делаете, фиксируете то, что вы создаете своим творчеством. Это ведь не только элемент популяризации, это еще и сохранение вот этого песенного наследия. Вы-то еще молодые люди, у вас еще, как говорится, все впереди. Вот, мы постарше, и я думаю, Михаил Николаевич со мной согласится, что это очень важно после себя оставить. Да. Вот сейчас бы послушать какого-нибудь певца, гармониста, который жил 100 лет назад. Да. Как он там. А возможности все, нет. не было такой возможности. Все ушло. Сегодня есть возможность зафиксировать, и вы молодцы. Казалось бы, вроде в глубинке живете, но мир настолько сейчас он такой глобальный, что не можно жить в далекой деревне, где-то в селе, и все это делать, и вы это молодцы делаете. И вот эта песня есть здесь, да, вот, которую ты пела? А еще какая-нибудь песня у тебя есть, споешь? Да, спою, конечно. Вот, поем? Поем. У колодца новый дом, на крыльце конек, поселился в доме том славный паренек. И хожу я поводу, по такому поводу путь мой недалек. И хожу я поводу, по такому поводу путь мой недалек. Принесла я ведерко, воды пруд пруди, но не встретила его на своем пути. И хожу я поводу, по такому поводу трудно не пойти. И хожу я поводу, по такому поводу трудно не пойти. Ой, вода кончается, ой, ведро на дне, а он не встречается у колодца мне. И хожу я поводу, по такому поводу сердце все в огне. И хожу я поводу, по такому поводу сердце все в огне. А на
Я хочу напомнить нашим телезрителям, что у нас сегодня в гостях в программе «Искры камина». Камин у нас рядом, мы находимся у наших друзей, хозяев камина Читы Белоусовых, но просто во дворе. Сейчас лето, и вот замечательный такой навес, просторный, ветерочек обдувает, хорошо тут выступать, петь. И главное, что здесь мы можем сесть побольше народу. У камина там, к сожалению, тесновато. И вот мы пригласили ансамбль «Родничок», народный коллектив такой, сборная, редко, я даже не знаю, чтобы был такой сборный состав. Город Усть-Катав, Михаил, Алексей, Игорь Журенковы и Оксана Утенкова, Катав-Ивановский район, село Орловка. И вот этот ансамбль базируется в Орловке уже очень много лет коллективу. Народу через него много, наверное, прошло, очень много. И я очень рад, что вот сейчас закрепился очень хорошо вот самый маленький среди вас Игорь Журенков. Я надеюсь, что он не зазнается. Мне кажется, его не хватало, да, Миша? Да, да. Вот его не хватало. Вот мы же вот общаемся с тобой много лет, и вот что-то вот и планы есть, что-то осуществлялось, вот дело-то потихонечку шло, но вот чего-то не хватало. И когда Игорь, надеемся, закончил все свои увлечения, связанные с другими жанрами музыкальными, не будем говорить какими, и вот вернулся к тому, что характерно к исконному, конечно, и сразу все дело пошло. Твои способности, наклонности, уже умения, они, в общем, пригодились, и все. Вот это был тот кирпичик, да? Да, не хватало. Вот, которого не хватало, чтобы вот фундамент, он появился. Тебе самому как? Вот это все нравится, нет? Ну, я хочу сказать, мне то направление это очень помогло в моей творческой жизни. Потому что если бы не было бы того направления, если бы у меня не было бы рок-группы, я бы, наверное, не сидел бы сейчас и не пел. Это дало мне такой толчок. Но потом так получилось, что мы с отцом поговорили и подумали, почему бы нам не попробовать спеть песню. Фольк. Мы перешли на фольк. Перешли постепенно с рока на фолк-рок, а потом уже на фольклор. Я помню, я уж тебе скажу, звонит мне Михаил Николаевич и говорит: слушай, давай поэкспериментируем. Вот Игорь, он же у него рок-группа, давай гармонь. Значит, я честно говорю, я вообще не был готов к такому повороту. Думаю, что это Михаил Николаевич придумал? Что это у него, значит, там? Нет, ну мы так поговорили, нормально, все обсудили. Я даже стал задумываться, а как, может, на самом деле. Молодежь. Потом что-то все-таки меня, думаю, наши бабушки не поймут. Могут не понять. Скажут, ну, Вольфович совсем у него, значит, что-то вместе с Журенковым. Вот, пока вот мы, так сказать, что-то рассуждали, думали, Игорь встал в наши ряды, так скажем. Да, Он встал. приехал в Орловку с своей гитарой. Да, приехал. Я ему сказала. Он и вас там тоже, да? Да. У нас больше любит гармонию. Поэтому так получилось, Да. что в Орловке Я его без переманила. гармонии никак. Но это Потом гены свое взяли и все, да, все нет, устаканилось. это очень хорошо. Ну, я хочу сказать, что мне еще подтолкнуло, очень сильно подтолкнуло братья Зволокины. Я начал постепенно собирать информацию про братьев Зволокиных. Ты же сидишь в интернете. Для меня это Да. все, это как-то... И я до сих пор, и Александра Геннадьевича Зволокина пересматриваю все видеозаписи, аудиозаписи, видеозаписи, когда Геннадий Зволокин встречался с отцом. Да, мы-то вообще общались. И я очень Я рад. дружил с ними. Несколько раз мы встречались. Вот. Ну что, Так давай-ка что давайте споем. попой нам что-нибудь. Порадуй всех телезрителей. Ансамбль «Родничок», а посолирует Игорь Журенков. Самый маленький. Вдоль по бережку крутому тропка узкая идет, напоить коня гнедого добрый молодец ведет. Перед дальнею дорогой отдохнет, пускай гнедой, а печали и тревоги унесет речной водой. Эх, не в пыли дорога, не копытом конь, развеять грусть, тревогу поможет нам гармония. Ты лети гнедой стрелой
Мяч твой резвый не унять. Так лети, чтобы нас с собою пуля не смогла догнать. Эх, не пыли дорога, небе копытом огонь. Развеять грусть, тревогу, поможет нам гармонию. Ты готов пойти на плаху, прыгнуть в воду или в огонь, снять последнюю рубаху за коня и за гармонь. Эх, не пыли дорога, небе копытом огонь. Развеять грусть, тревогу, поможет нам гармонь. Эх, не пыли дорога, небе копытом огонь. Развеять грусть, тревогу, поможет нам гармонь. Молодец, Игорь. Но я хочу тебя попросить спеть еще одну песню. Она такая интересная, называется «Эх, по селам». Значит, ты у нас молодой человек, не женатый. Я думаю, это же не будет продолжаться. Значит, все равно наступит момент. И вот мне очень хочется, чтобы ты спел эту песню вот сейчас, пока ты не женатый. Вот. И потом будущей жене вот эту передачу, чтобы показывал, она же у нас вот сейчас запишется, это, считай, навсегда. Эту передачу можно будет смотреть сегодня, через год, через 10 лет, хоть через 20 лет. Дети, внуки будут смотреть, все же сохранится. И вот, мне кажется, тебе интересно будет, вот, когда у тебя будет семья, там, жена, дети, и ты будешь показывать эту передачу, как ты пел эту песню, будучи еще холостым молодым человеком. А песня-то хорошая. Песня задорная. Она хорошая. вообще такая правильная, она может простоватенькая, но она хорошая песня. Она вот очень душевная. С долей юмора. С юмором, да, да. Поем? Говорят по всей родне, что пора жениться мне. В город надо уезжать и невесту выбирать. Нет, с роднёй мне больше лада, хоть ложись и помирай. Городскую мне не надо, деревенскую давай. Городскую нам не надо, деревенскую давай. Эх, по селам, поехали по селам, мы с гармошкой девок завлекать. Эх, по селам, поехали по селам, мне невесту будем выбирать. Мне нужна такая жена, чтоб всю жизнь была верна, чтоб могла доить коров, напилить на зиму дров, на обед смогла борща деревенского сварить. И такого же, как я, гармониста мне родить. И такого же, как я, гармониста мне родить. Эх, по селам, поехали по селам, мы с гармошкой девок завлекать. Эх, по селам, поехали по селам, мне невесту будем выбирать. А в субботу всей родне сможет баньку истопить и попарить спинку мне, и кваском всех угостить. Я объехал много сел, но такую не нашел. Но с гармошкою вдвоем обязательно найдем. Но с гармошкою вдвоем обязательно найдем. Эх, по селам, поехали по селам, мы с гармошкой девок завлекать. Эх, по селам, поехали по селам, мне невесту будем выбирать. Мне невесту будем выбирать.
Вот такие народные таланты в Усть-Катаве, в Катав-Ивановском районе. Михаил, Алексей, Игорь Журенкова, Оксана Утенкова, ансамбль «Родничок». Я думаю, что вам понравилась наша встреча, особенно песни народных музыкантов. Мы ждем ваших откликов, ваших писем. Пишите, адрес у нас простой. Челябинск, площадь Революции 4, ОТВ, программа «Искры камина». Но вот на окончание встречи все равно надо заканчивать, к сожалению. Вот мне очень хотелось, чтобы вы исполнили потрясающую, совершенно потрясающую современную песню. Вы любите гармонь, такой гимн, можно сказать, гармонии, народной песни, который вот появился вот недавно совсем. Вот мне хочется, чтобы эту песню все пели. Не только «Одинокую ветку сирени», не только «Галину», там «Никто тебя не любит, так как я». Это все потрясающие песни, еще другие. Но вот и эту тоже вы любите гармонь. Эта песня стала очень популярной. Многие пытаются ее уже петь, но спели мы, скажем так, первыми, да. И она очень нравится народу, потому что она, наверное, отражает Она суть. правильная, да, Да. она очень правильная Надежда на песня. будущее. Да, в том числе, да, и надежда на будущее. Ну что, вот с этой надеждой закончим нашу встречу. Точку ставить не будем, поставим многоточие. Зрители нам напишут, а дальше будет видно. Планов-то у нас много. Ну что, поем? Я с гармошкой по жизни иду, мне не в взгодах она помогает. Как умею, народ веселю, как умею, пою и играю. Если спросят хоть в шутку меня, почему же года вас не старят, и я очень серьезно сейчас этой песней вам здесь отвечаю. Вы любите гармонь, вы любите гармонь, золотую пивунью России. Только кнопочки тронь, запоет вдруг гармонь, как рукою болезни все снимет. Только кнопочки тронь, запоет вдруг гармонь, как рукою болезни все снимет. Редко слышишь гармошку теперь, все с собою забила эстрада. Но для русского сердца, поверь, звук гармонии, любовь и отрада. Как же мы оскудели душой, не нужны нам сердечные песни, а веселый и лихой перепляс. Без гармошки не спляшешь, хоть тресни. Вы любите гармонь, вы любите гармонь, золотую пивунью России. Только кнопочки тронь, запоет вдруг гармонь, как рукою болезни все снимет. Только кнопочки тронь, запоет вдруг гармонь, как рукою болезни все снимет. С каждым годом сложней нам жить. Нет ни дня без каких-то напастей. Умирает в России гармонь молчаливым согласием власти. Чтоб истоков своих не забыть, чтоб в деревне гармошки играли, надо русские песни любить, петь их в радости, петь их в печали. Вы любите гармонь, вы любите гармонь, золотую пивунью России. Только кнопочки тронь, запоет вдруг гармонь, как рукою болезни все снимет. Только кнопочки тронь, запоет вдруг гармонь, как рукою болезни все снимет.